Практически всю свою жизнь Кант читал в университете Кёнигсберга лекции по логике. Это были такие лекции, которые предназначались для новичков, для тех, кто только начинает свой путь в философии. И в отличие от современных лекций по логике, в традиции Христиана Вольфа и его последователей было необходимо заканчивать этот курс разбором таких вопросов, как следует читать книгу, как следует ее понимать, что предстоит сделать в том случае, если возникает какое-то недоразумение, как следует диспутировать, как следует полемизировать с автором, как это делать в устной форме, как это делать в письменной форме. К сожалению, вот такие навыки время от времени пропадают, или же те, кто изучает их в курсе логики, затем не в состоянии в своей реальной полемике использовать. Нельзя сказать, что и Канту до конца жизни удалось во всем этому следовать, но тем не менее и у Канта, и у некоторых из его оппонентов временами мы можем найти наилучшие образцы вот такой полемической культуры. В качестве одного из примеров я могу назвать бывшего ученика Канта Иоганна Готфрида Гердера, который в поздние годы жизни вел ожесточеннейшую критику кантовской философии, но всякий раз подчеркивал, речь идет о книге, а не об авторе. К сожалению, в русской духовной академической культуре вот этому следовали далеко не всегда. И сегодня, когда мы вспоминаем об отношении к Канту в рамках представителей Русской Православной Церкви или Русской Духовной Академической среды, чаще всего как раз приходят на ум не самые лучшие образцы вот этой вот академической культуры, таких священников, которые были готовы не полемизировать с автором, а готовы были с умершим, давно похороненным Иммануилом Кантом полемизировать таким образом, что для них его сердце является открытой книгой, они с легкостью могут прочитать его помыслы, его замыслы, и поэтому речь идет не о философской дискуссии, а речь идет прямо о какой-то экзистенциальной борьбе, споре или прямо-таки о серьезном теологическом диспуте с некоторым налетом дьявольщины, чертовщины. Но мы в то же самое время можем найти и прекрасные образцы полемической культуры, даже тех, кто с Кантом не согласен. И одним из лучших таких образцов, может быть, является имя совершенно забытого ныне автора богословского вестника, журнала Московской Духовной Академии Кирилловича. Неизвестна ни дата его рождения, ни дата его смерти. Мы знаем только его блестящую статью «Учение Канта об оправдании». Традиции лучших образцов полемической культуры Кириллович, прежде чем начать разбор и критику, вначале исключительно скрупулезно и достоверно изложил позицию Канта. И только после этого позволил высказать себе критические замечания в адрес учения кёнигсбергского философа. Правда, и критика должна следовать лишь после того, как автор попытается найти некие положительные черты критикуемого автора. Что же Кириллович обнаружил среди положительных черт кантовской философии и тех услуг, которые он оказал богословию? Он считал, что для христианской философии учение Канта оказало, в частности, следующую важную услугу. Благодаря тому, что Кант продемонстрировал своим анализом практического разума, как глубоко в человеке вкоренилось зло, насколько глубоко оно засело в человеческой природе, и как человек не в состоянии это зло побороть только своими собственными силами, исходя из этого и вытекает потребность в оправдании. Правда, в целом, конечно же, вывод Кирилловича в отношении философии религии, практической философии Канта совершенно неутешителен. Он пишет: «В религии Канта есть свет, но нет центрального солнца. Есть требования и законы, но нет оживляющей веры и любви. Есть стремление к спасению и видимости оправдания, но нет спасающего Христа.
это опыт построить здание без фундамента, извести воду из сухого источника, собрать плоды без дерева, согреть мир без огня. Правда, Кириллович подчеркивает, даже в своих заблуждениях Кант является искренним человеком. В качестве оппонента Кирилловича выступил будущий митрополит Русской Православной Церкви Антоний Храповицкий. И его ответ написан в этой же благородной традиции полемической духовной академической культуры, которая полемизирует именно с автором только после разбора, только после попыток найти какие-то позитивные черты, без чертыханий и без иных совершенно странных в подлинной полемике черт. К чему же приходит, в конце концов, Храповицкий, отвечая Кирилловичу в том же журнале Московской духовной академии «Богословский вестник»? С точки зрения Кирилловича, Кант попытался субъективизировать основные догматы христианского вероучения, и в конце концов он попытался показать выдающееся значение, которое играет мораль в рамках религии. Но при этом эта мораль должна была быть автономна, и Храповицкий подчеркивал, что вроде бы как у Канта для морали совершенно безразлично, был ли Иисус Христос Богом или нет, существовало ли данное от Бога откровение или нет. Более того, может быть, с философской точки зрения, с точки зрения обоснования, лучше было бы, чтобы не было ни того, ни другого. Правда, Храповицкий пытается нам сказать, исходя из других положений кантовской философии, можно доказать, что должно быть и первое, и второе. И вот в этом доказательстве Антоний Храповицкий высказывает совершенно удивительную мысль, которая, тем не менее, не является чем-то совсем уж экзотическим для русской православной мысли. А именно, он пишет, что многое в философии Канта объясняется его стремлением твердо установить автономистическую мораль в противовес нравственному гетерономному поведению католиков и протестантов. Кстати, нужно сказать, что его нравственная религия имеет гораздо менее соприкосновения с этими вероисповеданиями, то есть с вероисповеданиями католиков и протестантов, нежели с православным аскетическим учением о духовном совершенстве. И несмотря на всю дальнейшую критику, которая подчеркивает, что вроде бы есть точки пересечения между Кантом и Толстым, которые показывают нам, что и один, и другой питался в каком-то смысле протестантской мыслью. И несмотря на то, что, по мнению Антония Храповицкого, Канту недостает любви, потому что философия его все-таки слишком холодная и рассудочная, вот этот вывод о том, что нравственная религия Канта имеет гораздо больше соприкосновения с православной аскетической мыслью, чем с учением католиков или протестантов, является совершенно удивительным, и, несмотря на некую парадоксальность, под ним есть серьезные основания.